Пример нам приводится Илия. Хотел бы обратить внимание на этого пророка, потому что Слово Божье говорит, что Илия был человек подобный нам, такой же самый. Оказывается, он состоял так же самое из плоти и из крови, как и каждый из нас. И по его примеру мы можем понимать, что его жизнь она для нас э, имеет э, да, э, значение, потому что он был точно таким же, как и мы. И Слово Божие говорит подобный нам. И хотел бы поговорить об этом человеке и провести некоторые параллели э, в его жизни э, с жизнью, например, вдовы. Знаете, <coughs> э, вдову, которую он посетил. Давайте откроем 17 главу 3 царств. История Илии, она полна чудес. И в первую очередь, как люди подобные Илии, мы должны понимать, что и в нашей жизни могут быть чудеса. И в нашей жизни все может работать точно так же, как и в жизни Илии. И Слово Божие говорит, что у... Или у этого пророка в жизни были э, трудности, знаете, трудности были просто невероятные. Трудности могут быть у каждого из нас, но как люди действуют в трудностях? Э, как вообще люди ведут себя, когда у них вот э, тяжелые времена? Могут ли люди э, в тяжелые времена э, отдавать себя? Могут ли люди в тяжелые времена жертвовать собой. Могут ли люди в тяжелые времена делать так, как хочет Бог? И сейчас как бы, хотелось бы некоторые вещи <coughs> увидеть вместе с вами. Давайте с первого стиха прочитаем немножко 17 главы. И сказал Илья весь святянин из жителей галатских, Ахау, жив Господь Бог Израилю, пред которым я стою все годы не будет ни росы, ни дождя, разве только по моему слову. И было к нему слово Господне. Пойди отсюда и обратись на восток, и скройся у потока Харафа, что против Иордана. Из этого потока ты будешь пить, а воронам я повелел кормить тебя там. И пошел он, и сделал он по слову Господню. Пошел и остался у потока Харафа, что против Иордана. И вороны приносили ему хлеб и мясо по утру, и хлеб и мясо по вечеру, а из потока он пил. Знаете, когда у Илии настали трудные времена, голод настал в той земле, да, по Слову Божьему так произошло. Но времена трудные. И Ильи прозвучало слово ⁇ Иди, вот, да, спрячься вот в те места ⁇ и я буду заботиться о тебе, знаете, иногда у нас в жизни может происходить что-то подобное, когда Бог, знаешь, хочет тебя вывести с определенной ситуации. Он может говорить нестандартные вещи тебе в жизнь. Он может говорить те вещи, которые не поддаются логике, знаешь. И если вот здравому человеку сказать, иди сейчас вот там спрячься за опушкой, и тебе будут белочки там приносить еду. Ну, знаешь, очень тяжело поверить в это. Но или он, он принял Слово Бога и пошел, и, и так произошло, как Бог ему говорил. Знаешь, и кормил его Бог и утром, и вечером, и вороны приносили ей пищу, да, и пил он с потока, и как бы все было нормально, привычно, знаешь, иногда вот э, мы тоже привыкаем, когда Бог заботится о нас, мы привыкаем к этой, как бы, к этим обстоятельствам, когда все хорошо, как бы уже все налажено, э, утром поели, вечером, знаешь, попили, все хорошо. Но следующий стих, смотрите, что говорит. По прошествии некоторого времени этот поток высох, ибо не было дождя на землю. Вот так вот бывает. Представьте себе, вроде бы все ровно, Бог заботится о тебе, но э, не просто заботится, он тебя еще и вывел в определенный момент э, с каких-то обстоятельств. Но резко происходит снова что-то. Знаешь, опять. И ты думаешь, что, ну, почему так происходит? А этого ответа вам никто не даст. В жизни бывают такие ситуации, которые мы не можем объяснить. Вот пришла какая-то трудность, знаешь, и мы думаем: все, Бог там наказывает или еще что-то. Ну вот просто, знаешь, видение Бога хочет тебя через определенные обстоятельства научить чему-то. И здесь, знаешь, пропала вода. Все, то есть. Как бы там бы вороны не приносили бы еду, но без воды человек не может долго прожить. И знаешь, опять Бог обратился к Иллии. И, или я послушал, он не начал говорить, ну а может все-таки ну, пусть вода пойдет, чтобы уже ну, все было ровно, как и было, в принципе. И меня это все устраивало. Может пусть поток чуть-чуть еще потечет. Знаешь, иногда вот мы приходим к людям на заказы и говоришь все у вас тут все конец надо только заново делать ну а может знаешь а может все-таки сделаете я говорю да не у вас все там в стене где-то отгорел провод, нереально но ну, может ну вы оденете очки вот эти вот и просветите стену знаешь ну и иногда вот мы бывает так тоже вот когда бог нам говорит э, с одной ситуации чтобы выйти да в другую Бог нам говорит что-то, но мы хотим свое предложить Богу. И Бог сказал, иди к вдове, знаем эту вдову, да, из Сарепты Сидонской, и говорит, там я тебя буду кормить, и все будет нормально. Я не буду читать эту всю историю, просто некоторые там стихи потом цитирую, но в чем была ситуация, что пришел да, этот пророк, к вдове, у которой ничего не было, у которой было просто э, на один раз поесть, она э, сама говорила да, в 12 стихе, у меня ничего нет печеного, а только есть горсть муки в катке, немного масла в кувшине, и вот я наберу поле на два дрова, пойду и приготовлю это для себя и для сына моего, съедим это и умрем. Все, поесть осталось на двух человек. Голод великий был голод. И, знаете, тут уже трудность, да, показывается, которая была у женщины. И вот в этой трудности, знаешь, как она себя повела, смогла ли она вот послушать Бога и пожертвовать. То, что вот сделал, знаешь, Бог в будущем, мы видим, что она взяла и, и послушалась. Знаешь, и это очень здорово, когда Бог тебе говорит, знаешь, когда Он тебя учит, что вот приходят ситуации, да, несмотря ни на что, знаешь, поверь Богу, доверься и сделай, знаешь, так, как Он хочет, так, как просит. Вот нужно вот помочь сейчас пророку, помоги. И знаете, она помогла в принципе, знаешь, все хорошо, и Бог, мы читаем дальше, да, он наполнил вот ее там кувшины, да, эти там с мукой сосуды, и, и ничего не прекращалось, то есть столько было еды, что она Илью кормила, кормила себя, сына и все снова все устаканилось вроде бы, да, но знаешь, иногда когда Бог выводит нас с определенных ситуаций, мы знаешь, забываем о том, что бог он заботится в любых трудностях о тебе. И потом настала другая трудность. И знаешь, когда ты читаешь слова женщины, просто поражаешься, у нее э, сын болел, болел и, и умер, написано он, он уже все был без дыхания. И 17 стих. После этого заболел сын этой женщины, хозяйки дома, и болезнь его была так сильна, что не осталось в нем дыхания. И сказала она Или, что мне и тебе, человек Божий, ты пришел ко мне напомнить грехи мои и умертвить сына моего. Представьте, все, знаешь, была когда-то проблема, которая решилась, да, с помощью Бога. Ну, а это уже проблема, она забылась. И уже человек забыл о том, что Бог делает в жизни. Знаешь, уже все, у человека поменялось полностью мышление, полностью пропала вера. И уже говорит, всю, знаешь, ты был проклятен, а не благословением, знаешь. И, знаешь, или он взял, да, и помолился, и этот сын, он ожил, и, знаете, эта история чему учит? Тому, что да, иногда мы можем, знаешь, под каким-то предлогом, под, знаешь, может быть, последним шансом каким-то, может быть, попробовать. Мы можем пожертвовать, можем что-то отдать, знаешь, особенно когда нам терять уже особо нечего, как было на примере у вдовы. Но когда у тебя все хорошо, знаешь, потом приходит другая ситуация, знаешь. И вопрос, есть ли у нас э, вера, которая, знаешь, э, дает нам выход из этой ситуации? Можем ли мы снова поверить Богу? Можем ли мы снова, например, пожертвовать? Можем ли мы, например, снова, знаешь, отдать свою жизнь э, в руки Божии? Знаешь, эта женщина, она не смогла. Но когда э, ее сын ожил, когда она это поняла, когда она это осознала, знаете, что она сказала в конце 24 стих, и сказала эта женщина Ильи, теперь-то я узнала, что ты человек Божий, и что слово Господне устах твоих истина. Знаешь, слава Богу, что наконец-то женщина это узнала не напоминают вам ничего эти слова. Теперь-то я знаю, знаешь, в этом тоже есть познание Господне. Когда Бог говорит тебе что-то сделай, знаешь, и ты видишь благословение после этого, у тебя все хорошо, знаешь, э, осталась ли у тебя вера, знаешь, э, я э, верю и знаю, что когда Господь, Он э, испытывает тебя, то Правильная реакция человека это, ⁇ это возрастание веры, знаешь, это утверждение твоей веры, когда ты особенно, знаешь, увидел чудо в своей жизни. И Бог хочет, чтобы ты эту веру показывал всегда, во всех действиях, знаешь. И это познание того, что Бог действительно благ, что Бог действительно Он любящий, что Он отвечает на молитвы, да, и он не бросает тебя. И на примере вот Илии мы видим, как Илия слушал постоянно Бога, да, он постоянно делал то, что говорил ему Господь. Но люди иногда, знаешь, думают, ну это же Илия. Но Слово Божие говорит, он был подобный нам человек. Поэтому, братья и сестры, если в жизни в нашей бывают какие-то трудности, мы должны не просто, знаешь, единожды испытывать Бога, как Он может там благословить тебя, если ты пожертвуешь, как Он, знаешь, может наградить тебя, но верить, что в любом случае Бог выведет в любой ситуации. Если, знаешь, кто-то нуждается в какой-то помощи, то... Твои какие-то трудности, они не должны быть преградой, знаешь, для того, чтобы вот не помочь. Например, как вот эта женщина. Но желание помогать должно быть всегда. И, и вера, которая, знаешь, действительно должна быть твердая, она не должна быть вот такой вот, как у этой женщины. Поэтому пусть наши жертвы, пусть, знаете, желание э, помочь ближнему, желание кого-то благословить, э, пусть оно будет всегда в наших жизнях при любой ситуации. Даже если нам кажется, что наши руки опустились, э, мы можем знать, что Бог всегда выведет. Аминь. Давайте будем жертвовать. услышал про истину знаете место есть такое познаете истину мы сейчас размышляем да познаете и познаете истину и истина сделает вас свободными и один человек говорит «А вы знаете что истина на просто так э, не делает есть истина например но э, эта истина не может освободить просто так э, взять любого человека. Да, Богу возможно все, но э, суть в том, что э, освобождает именно познанная истина. Знаешь, написано на слово Божье, говорит, познайте истину. Да? И ну, когда мы э, один раз да, познали истину, пусть вот действительно это познание, оно будет э, иметь, знаешь, какой-то плод в нашей жизни. Не потом в конце, знаешь, наконец-то я познал, а изначально, когда мы видим, знаешь, Божью благодать в нашей жизни. Вот слава Богу, что я могу познавать Бога, знаешь, в любых ситуациях. И это познание дает мне именно в веру, в то, что Бог, Он благословит и выведет из любой трудности. Давайте помолимся. Господь наш, Бог наш, благодарим Тебя, Боже, за то, что мы есть друг у друга, что мы можем помогать друг другу, Господь, что мы можем молиться друг за друга и благословлять друг друга. Спасибо Тебе, Господь, что в нашей жизни, Господь, Ты делаешь чудеса, и я верю, что ты будешь совершать их, Господь, в жизни всех, кто здесь находится. Боже, Твое чудо, что каждый из нас здесь, на этом месте. Поэтому, Боже, мы благодарим Тебя за наши жизни, за то, что мы имеем. Боже, Ты источник всего, Ты источник жизни, Ты источник всех наших благословений. Поэтому, Боже, мы уповаем только на Тебя, Господь. И благодарим Тебя, что можем познавать Тебя каждый день. Познавать, насколько Ты благой, насколько Ты милостивый и насколько Ты щедрый Бог. Боже, любим тебя!